В гостях у нас Решетников Сергей, это руководитель проекта FlyPark, и Наталья Миронова, руководитель управляющей компании «Астра». Немножко про гостей расскажу. Сергей Решетников, он как раз один из тех людей, с кем у меня ассоциируется в Уфе массовый спорт, который именно модный и популярный спорт. Это человек, который очень много сделал для развития спортивной субкультуры в Уфе. Я очень рад, что он сегодня здесь. Наталья Миронова расскажет о себе как о непосредственно своей управляющей компании, которую она руководит, и я надеюсь, сегодня будет очень конструктивный диалог. Итак. Привет, Виталий. Добрый день. Приветствую всех радиослушателей Москвы. Вот как раз начнем по традиции о самом понятии, о рынке спортивных объектов, что же это такое, чем этот рынок сформирован в целом. Я здесь, Сергей, тебя хотел бы услышать. Вот начну такой экскурс в историю, с чего все началось и вообще, что сейчас происходит. Наверное, как-то конкретно не скажу, да, про рынок именно. Хочу сказать, что вот, например, когда мы искали помещение под наш первый в республике батутный центр FlyPark, прошло достаточно много времени, потому что были сложные запросы высокого потолка, габаритов здания, и чтобы оно еще находилось в центре города. И вот как-то с него именно я начал работать, начал вникать именно, что происходит в этой области. Оказалось, найти такое здание было непросто, но так сложилось, что вот... Что нашли. Нашли, да, по адресу Луганская, 1, ну и это было здорово. А давай с самого начала. Тогда, прежде чем задумать тему батутного парка, наверняка, конечно, не с воздуха взялось, стоит поговорить о потребителях. Кого ты видел, то есть как основных потребителей, и с чего все началось? Когда-то давно, когда мы основали свой спортивный клуб, это было 9 лет назад, мы видели своих потребителей, людей, занимающихся экстремальными видами спорта, которым необходима подготовка, акробатика, прыжки на батуте, и у нас, конечно, таких предложений в Уфе на тот момент не было. И оттуда именно сложилась идея создать такой вот спортивный клуб, который в будущем перерос в площадку FlyPark. И когда мы ее открыли, мы поняли, что та аудитория, на которую мы ориентировались раньше, это 3% от того, что мы видим сейчас. То есть есть большой запрос. Я правильно понимаю, что этот потребитель, он находится в таком сегменте, это потребители спортивных залов, волейбольных площадок, крытых, футбольных и так далее. Это вот, или это больше семейная история? Нет, скорее это больше семейная история, то есть это именно вид досуга, который мы открыли не только для себя, но то есть и для жителей города и республики. Эта тема идет к нам уже давно, то есть идет с Запада, то есть там с Австралии, со Штатов. Да. Они, то есть в России это развивается буквально только вот как года 4, наверное. То есть наш парк один из самых первых в России, можно назвать смело. И вот сейчас этот формат там, он очень активно развивается, мы подтягиваемся, то есть колоссальный рост произошел. Например, если 4 года назад таких объектов в России был десяток, то сейчас их больше 200 объектов, которые площадью там от 1000 квадратных метров, да, то есть и продолжают открываться, то есть развиваться. Вот ты говоришь, когда искали вы площадку, понятно, что на тот момент вы были скорее энтузиастами, и для тех девелоперов, вот как раз переходя к Наталье, в ее компетенцию, очень интересно, как вы, как девелопер, имея, там, я так понимаю, большие производственные площади в первую очередь, чем руководствовались, когда пускали такой новый, неизвестный формат на своей площади? И не было ли лучшего варианта использования этих площадей? Давайте поговорим об этом. Ну, наверное, с объектов начнем. Ну, сразу хочу сказать, что я буду говорить от лица собственника, то есть эти площади принадлежат Гиматиддинову Венеру Альтафовичу, я представляю сегодня его интересы, и могу сказать, что ход мысли, наверное, был таким, что это что-то новое, да, а он человек такой идейный. То есть это было не про бизнес сначала вообще? Это было вступление. Вот. Как получается, зашли ребята, да, на эту территорию? То есть территория имела совершенно другое предназначение. Это был завод, железобетонный завод со своими цехами, складами. Это было все очень
не полезно для города в плане воздуха, выбросов, всего. Логистики, которая там была. Да, это было очень удобно. грязно и не экологично. Но в тот момент Венера Артафьевич, он хорошо, в принципе, чувствовал себя руководителем завода. То есть сделать такой шаг в одночасье, ну, может, не в одночасье, он, конечно, принимал это решение, наверное, определенное время, да. но взять и сказать, что все, как бы мы на этом заканчиваем заводом и будем развивать новые какие-то направления, да, пустим свежий воздух на эту территорию. Вот он принял такое решение. Это вот мы говорим про объект сейчас на лесотехникум, который находится. Нет, мы говорим по Луганская 1. Луганская 1, она извините, выходит да. на улицу Салавата Юлаева, а внутренняя часть, это вот достаточно большая, около 3 гектар территория, которая принадлежала как бы ЖБЗ. Ну, фактически то, что появился целый пласт, я бы сказал, на рынке именно вот таких спортивных объектов и смежных с ними, это, по сути, благодаря энтузиастам и хорошей, доброй воле собственника, по большому счету. Да. То есть речь о редевелопменте изначально не стояла, я так понимаю, объекта. Нет. То есть это был такой, ну, фактически получается такой хороший кейс по редевелопменту. И как что дальше происходило после того, как было принято решение? Ну и дальше приходят молодые ребята со своей идеей и, в общем, очень красиво все это описывают, как это будет, с горящими глазами. Насколько да, я знаю, не мы одни как бы приходили именно к Венере Артафьевичу, получается, с предложениями, и именно вот мой проект, то есть наш формат, был выбран. То есть им... Но для меня это не удивительно, потому что у вас за плечами же было множество успешно реализованных проектов, в том числе субкультурных, и на которых-то деньги невозможно было делать, а тем не менее вы на этом жили. Поэтому я думаю, что собственник не зря принял это решение. И вот предстояла же трансформация проекта, да. И вот с чем вы столкнулись, когда переводили проект из промышленного в спортивный? Ну, нужно было менять все, естественно. То есть для спортивные объекты они требуют определенных условий, при которых они могут существовать. Что пожаробезопасность, что там сантехнические всякие конструкции, и логистика плюс другая логистика, плюс соседи рядышком, которые находятся. Я думаю, что он выбрал спортивное направление, потому что он, надо сказать, и сам интересуется спортом, и это что-то новое, и все-таки развивать. Скажем так, если, то есть не, так скажем, компания Промтехстрой, то наш заход туда было бы тяжело представить, потому что они взяли на себя большую часть работы, связанную с подготовкой помещения, а мы взяли на себя, соответственно, инвестиции, то есть в оборудование, концепты и так далее. Ну, то есть, по факту, для того, чтобы это мы сейчас разбираем, по сути, для радиослушателей кейс, каким образом может быть в другой даже сфере произойти некая такая кооперация. То есть есть собственник помещения, есть некая идея лучшего использования гипотезы, которую необходимо презентовать, доказать, прийти со своими, возможно, инвестициями. И вот на какой момент стало понятно, что этот бизнес является бизнесом, а не просто красивым наполнением площадей? Вот это пришло понимание сразу в течение... Первый же день открытия это пришло. То есть фактически... Ну, это вот у Сергея, да. У собственника, я думаю, это не пришло так быстро, потому что, были очень колоссальные вложения в помещение. Нужен был ремонт, нужна была... очевидно, что это бизнес. Сначала было, скорее всего, понятно, что это очень долгоокупаемый бизнес именно для собственника, с позиции собственника. Потому что мы, как арендодатели, мы сдаем площади, мы квадратуру сдаем, она не так велика, скажем так, сколько вкладывается туда миллионов в реконструкцию этих зданий. Это колоссальные деньги. Здесь, Виталий, я вижу реновация, то есть существующих каких-то производственных площадей. Здесь есть как плюс, так и есть минус. Плюс в том, что это можно сделать достаточно быстро и при меньших затратах, чем строить новый какой-то спортивно-развлекательный комплекс или спортивный. Но минус в том, что ты вынужден проектировать из того, что есть.
Я имею в виду, вот, как ты сказал, логистика, входные группы, парковки. И соседство, да, то есть конфигурация здания, она тебя сжимает как бы в какие-то рамки. Давай поговорим еще, вернемся непосредственно к технической части и к вопросам управления. Мне интересуют еще вопросы касаемо потребителей и рынка. Вот вы открылись, вы произошли большие вложения, вы запустились, и каким образом вы трансформировались в работе с потребителем? То есть фактически у вас как такового предмаркетинга глубокого вы не делали, вы ориентировались на определенную группу людей и увидели совершенно новых потребителей. И как быстро вы перестроились? Я думаю, что мы практически сразу перестроились, и мы на самом деле освоили сразу не все площади, которые ты можешь сейчас видеть, когда придешь к нам на объект. То есть батутный центр, он был меньше, потом он становился больше, и, наверное, сейчас я жалею, что мы его не сделали сразу большой. То есть мы столкнулись с тем, что спрос превышал предложение, и в выходной день без записи, к сожалению, попасть было нереально. Давай немножко про формат поговорим. Понятно, батутный центр – это не только батуты, это большой бэкграунд, собственно, что необходимо для успешной реализации проекта. Это там раздевалки, это там какие-то профессиональные там участники внутренние, какие-то субарендаторы, я не знаю, и так далее. Ну, наверное, здесь удачным было то, что удалось сделать хорошо общие зоны, то есть раздевалки, душевые обязательно, санузлы, все достаточно хорошего уровня. Это комнаты для проведения праздников, детских корпоративов. Ну, то есть, по сути, это не только спорт, это еще и развлечения, встречи и образ жизни, наверное. Я думаю, что да, он много кого объединил, и вот, то есть, и вот говоря про сам проект, вы дальше, после какой момент вы поняли, что вы готовы масштабироваться? Через какое время? Да я говорю, буквально сразу. Ну, в данном случае здесь и собственник. Собственник в какой момент определился, что все-таки это бизнес? Это произошло через полгода или через год? Это вы поняли? Я думаю, в течение года мы продемонстрировали какую-то стабильность, и это все видели, то есть это отражалось, я думаю, на всем. И вот у нас получается, что мы начали с Сергея, да, его компании, и дальше пошли вглубь. Там у нас нам предстояли достаточно большие переделки всего, убирались цеха, и все на самом деле делается под арендатора. То есть приходят арендаторы, они имеют какую-то идею. Сейчас появились еще арендаторы? Да, они начали появляться арендаторы, которым стали нужны кому-то офисы, кому-то склады, кому-то производственные помещения. Начали у нас делать рекламу, и потом стали появляться тоже спортсмены, что тоже обрадовало, потому что мы могли продолжить вот это спортивное направление у себя на площадях. Ну да, так как речь ведем как бы о спорте, скажем так, на территории сейчас на данный момент, вот я посчитал, 7 спортивных действующих объектов есть. И я думаю, это далеко не конечное число. И хорошо, что вот именно Наталья и я с собственником как бы видим, так скажем, в одну сторону смотрим, и вот он приветствует эту концепцию развития спорта. Вот говоря конкретно о плюсах от редевелопмента, от введения новых форматов, вот с позиции собственника объекта, то, о чем вы сказали, это очень показательная история. Когда производится некая реконцепция определенных территорий, то и к объекту в целом возрастает интерес. И вот в той части, которая не затронула спортивную часть, она, кстати, насколько большая относительно всего проекта, то есть арендаторы иные на объекте. Вот, именно спортивные площади? Вот есть спортивные площади, есть в целом площадь объекта. Какая доля, то есть насколько вот это новое свежее веяние именно нового формата на территории привлекло, как вы сказали, дополнительных смежных, даже не смежных, в принципе, интерес к объекту, и какая доля площадей, если это не секрет. Ну, я думаю, не секрет. Ну, в общем-то, нет. Что какая там в процентном соотношении реально стала более лучше заполняться. Это к чему? Это я фактически сейчас отвечаю на внутренний запрос потенциальных девелоперов или собственников больших объектов подобных, насколько может быть интересно введение новых объектов, новых форматов на территорию, например, спортивных, вот это как пример того, как можно повысить привлекательность проекта.
и насколько это простимулирует смежных, сказать, арендаторов на те площади, которые вы не могли сдать до этого? Насколько это повлияло на ставку? Вот этот момент. На самом деле, вот даже, начиная в обратную сторону, в данный момент у нас все площади заняты. Вот, все площади заняты. Спортивные площади, во-первых, они имеют большой объем. Вот, и, если вот в метражах, наверное, они половину занимают площадей. Это даже, я, честно, ожидал большего. То есть в данном случае половину площадей идет формат спортивный. Те, что вот уже сейчас есть, это половина. И плюс у нас еще есть планы, которые за половину точно переходят. Вот. Конечно, возможно, офисная часть и производственная, она интересна с точки зрения получения прибыли для собственника. Но это так. Спортсменам бывает сложнее, потому что у них есть сезонность. Мы сталкиваемся с этой проблемой, что им сложно. Мы начинаем им помогать, да, рекламой, рассказываем, показываем, привлекаем. Но тем и хорошо, что у нас площадка выросла до таких размеров, и у нас очень много людей, офисов в том числе, они могут закрыть свои потребности практически на нашей площадке полностью, да. А форматы общепита тоже вводите? Он есть у нас, конечно. Есть, да? Он у нас есть, у нас и столовые, и парикмахерские, там и маникюрные, и фитнес, и кроссфит, и танцы, и шахматы детям, гимнастика. То есть на нашей площади очень фактически разнообразно. Вы сейчас выбрали специализацию определенную и повысили привлекательность проекта. То есть это к чему? Да. Что, возвращаясь к предыдущим передачам, где мы разбирали с коллегами рынок коммерческой недвижимости, и мы наблюдаем тенденцию, что вы как девелопер говорите о том, что офисные и складские площади являются там, условно говоря, донором, но это ловушка, потому что ценники на аренду снижаются, требования к формату, к помещениям от арендаторов повышаются, соответственно, это требует вложений. Поэтому введение подобного проекта как Elementary Development, оно, в принципе, себя оправдывает, я думаю, с лихвой. Вот, и здесь вот что вам, как управляющей компании, пришлось еще изменить внутри организационно при введении нового формата? То есть появились какие-то новые компетенции, необходимые там, на уровне сопровождения этих проектов? Либо вы также сдаете площади, и вся головная боль переходит на оператора? Нет, я тут со стороны оператора хочу сказать, что когда мы только начали общение, когда мы подъезжали с задней части нашего объекта, то там было тяжело к нему пройти, лежали доски, то есть там плиты, в грязной обуви необходимо было ходить. А сейчас совершенно другая картина, то есть это идет работа над внутренней территорией, это большая работа. Появился клининг внутри компании? Да, управляющая компания, она вынуждена поддерживать соответствующий уровень, чтобы вот подстраиваться вот под новый бизнес, под новые под новых гостей, да. Они все сейчас хотят уюта, да, понимания, чтобы все было комфортно. Соответственно, нам пришлось территорию приводить в порядок. Это парковочные места, да, конечно, парковочные места, уборка общих территорий, клининг поэтажный, там, где офисная часть, там, где спортсмены располагаются. В принципе, они сами себя обслуживают. Мы им сдаем пригодные для их бизнеса помещения. То есть помимо залов, это на самом деле еще и прочее. Да, понимаете, это вот взять цех, который был, да, бетонный такой цех, и полы, и стены, отапливаемые еще, я так понимаю. Да, с регистрами. Вот. И вот это все нужно под идею, да, нового какого-то спортивного направления. Вот сейчас вот у нас зашли школа скалодрома. Они тоже, у них свои потребности, да, своих тех условий, потому что они хотят выйти на регион, то есть у них сейчас такой хороший уровень. Уникальный и для этого проект, на самом деле, я вот заходил, действительно, это соседи, Ростовская заезда, и да, это соседи, то есть действительно максимально, там у них высокий стенд, насколько я знаю, 12 метров. Потрясающий проект, и болдеринг есть, и высокий стенд,
Он И самый большой не только в Уфе, но я и думаю, вот в в Поволжье. регионе, да, Да. наверное, самый большой. Вот они только запустились, насколько я знаю, в тестовом режиме. Да, Это тоже их первый проект, по сути, это... Нет, это их не первый проект. Они развивались эволюционно. Они первую школу скалолазания открыли. Это вот Артем и Екатерина Заверуха. Они около 10 лет. То есть вот у них первая школа. И сейчас вот они масштабируются. Вот они пришли тоже и говорят, нам надо вот так, вот так, вот так. И я их завела, на самом деле, в совершенно страшненькое помещение. И на руках вот так вот показывала. Вот это будет так, вот это будет так. Но здесь, Виталий, его габариты. То есть это самое уникальное, что может быть, что можно найти в центре города, это вот такие размеры. Ну, здесь, конечно, сложилось. Здесь был запрос вот на высоту потолка. То есть сложилось, что фактически из объекта, который был сложен для сдачи каким-то классическим оператором, складской. Мы вот разбирали, опять же, в одной из предыдущих передач судьбу вот этих промышленных объектов, которые находятся в черте города, что с ними делать. Вот это большой ответ. Я надеюсь, во второй части передачи мы об этом поговорим, что можно делать. И как раз управляющая компания «Астра», это как раз пионеры, наверное, которые благодаря доле, наверное, здорового авантюризма в это все включились. Но, тем не менее, это породило целый сегмент рынка новый. И вот здесь вот об этом хотел тебя, Сергей, допросить. Появились последователи? Появились, да. То есть на данный момент у нас 4 таких объектов в Уфе, то есть у кого-то... Я знаю, что федеральные компании выходили на тебя с просьбой подключиться в проработке, но в частности настолько высокий интерес был к проекту, к нише. Было такое, то есть я говорю, то есть у нас в Уфе сейчас, то есть люди, с которыми мы раньше занимались вместе спортом, которые помогали нам строить бизнес, то есть открыли сейчас свой бизнес именно в таком же направлении, идентичном абсолютно. Я к этому хорошо отношусь, мы хорошо общаемся, проводим дружеские турниры даже по футболу. Вот. И в совокупности, наверное, вот ту долю площадей, которые сейчас занимают вот эти объекты, это достаточно большое количество. Все как-то живут, выполняют свои обязательства. Вот. И, соответственно, работают, немаловажную социальную функцию ведут вообще, в принципе, для населения, потому что насколько этот запрос, я понимаю, он в воздухе висел, и вот вы как раз одна из точек приложения. Ну да, то есть в какой-то степени приоткрыли формат, а сейчас эти форматы, они дополняются чем-то, это уже не просто батутный центр, это центры активного отдыха, активити-парки, будем так их называть. Есть хорошие примеры, вот в Меге открыли, но немножечко другого такого формата, вот больше на детей ориентирован, Play, мне, кстати, очень понравилась концепция их, также Yeti есть, это уже... Не сказать, что они, наверное... Это больше детские центры. Именно детские, да, но в целом они... Это меньше спорта, больше активности. То есть люди двигаются. И здесь есть куда расти. Я смотрю на сейчас объекты, которые открываются, вот буквально в Москве недавно открылся, но и в целом там по Америке, по Австралии, там вот примеры, на самом деле, в Европе я даже не могу найти, на что стоит ориентироваться. Это вот именно оттуда идут вот эти форматы, которые сейчас их еще даже нет, и это перспективы, и меня это радует, что есть что внедрять. Ну, то есть получается, что фактически сложились все, так сказать, факторы к тому, что именно в части именно рынка спортивных объектов, и, я так понимаю, эти объекты в основной массе сейчас формируют именно свою целую нишу рынка отдельную. Да, свою нишу, но вот мы сейчас с тобой говорим именно о спортивно-развлекательном виде, как флайпарк, да, аналог. Но вот второй наш проект успешный, я считаю, с Астрой, это универсальный спортивный комплекс «Гравитон», который мы его год назад как раз открыли. Мы поговорим после перерыва, у нас осталось буквально немножко времени. Отлично. Я напомню, уважаемые радиослушатели, с вами Виталий Пилипчук, моя авторская программа «Включаем маркетинг» на Эхе Москвы в Уфе. Мы говорим о рынке спортивных объектов Уфы. Сегодня у нас в гостях Решетников Сергей, руководитель проекта «Флайпарк», и Наталья Миронова, руководитель управляющей компании «Астра». Встретимся после перерыва.
11:30 в столице. На Эхе новости, у микрофона Елена Ляховская. Здравствуйте. Полиция безопасности Швеции задержала подозреваемого в шпионаже в пользу России. Об этом сообщила пресс-служба ведомства. Подозреваемый был задержан вчера вечером на встрече в центре Стокгольма. Следствие считает, что этот человек был завербован агентом российской разведки в 2017 году, пишет агентство Bloomberg. Служба внешней разведки России эту информацию комментировать отказалась, отмечает агентство РИА Новости. Госдепартамент США призвал российские власти обнародовать информацию о заказчике и организаторе убийства Бориса Немцова. Заявление опубликовано сегодня в 4-ю годовщину гибели политика. Он был убит 27 февраля 2015 года на Большом Москворецком мосту. В Госдепартаменте подчеркивают, что Россия должна привлечь к ответственности виновных. Акция памяти Бориса Немцова прошла сегодня в Новосибирске. Это был митинг и шествие. Участники говорили о том, что политические репрессии неприемлемы. Они требовали довести расследование убийства Бориса Немцова до конца. Акции памяти сегодня проходят и в других городах: в Екатеринбурге, Томске, Казани, Костроме. В Москве соратники Бориса Немцова сегодня планируют прийти на Большой Москворецкий мост, чтобы возложить цветы. На центральном вокзале Каира вспыхнул крупный пожар. Об этом сообщает агентство ТАСС со ссылкой на местные СМИ. Поступает информация о погибших и многочисленных пострадавших. Их число уточняется. По предварительным данным, в районе вокзала поезд столкнулся с цистерной, в результате чего произошел взрыв. В подмосковных Мытищах эвакуируют посетителей 2 торговых центров. Об этом со ссылкой на источник в экстренных службах сообщает агентство ТАСС. Массовые эвакуации из-за сообщений и звонков о минировании в этом году начались в январе. С тех пор из разных городов страны поступают сообщения об эвакуациях из торговых и развлекательных центров и административных зданий. Компания Boeing представила прототип беспилотного истребителя с искусственным интеллектом. Это аппарат, предназначенный для полетов рядом с пилотируемым самолетом в бою. Длина беспилотника около 12 метров. Он может проводить разведку или вести наблюдение. Первый полет запланирован на следующий год. В завершении выпуска о валюте и погоде. Официальный курс доллара на сегодня 65 рублей 62 копейки, евро 74 рубля 49 копеек. В Москве сейчас минус 3 градуса. Сегодня в течение дня минус 2, минус 4. Облачно с прояснениями, местами небольшой снег. Елена Ляховская, служба информации, Эхо Москвы. 3, 2, 1. Реклама. Все, чем живет башкирская благосфера, расскажет Евгения Куцуева в программе «Блок-аут». Каждый четверг в 14:35 на Эхе Москвы в Уфе. По понедельникам и четвергам после 13 часов в студию «Эхо Москвы» в Уфе приходят те, кто хочет сделать наш город лучше. Слушайте совместную программу «Эхо» и Центра современного искусства «Облака» «Парк искусств». Ведет программу Валерьян Гагин. Сегодня гостем программы «Персонально ваш» будет председатель Совета директоров акционерного общества «Башинформ» Ростислав Мурзагулов. Вопросы гостю присылайте на номер +7 927 304 10 51. Слушайте эфир на Эхе Москвы в Уфе после 15 часов. Телефон рекламной службы «Эхо Москвы» в Уфе 216 35 99. Включаем маркетинг на Эхе Москвы в Уфе. Добрый день, уважаемые радиослушатели. С вами Виталий Пилипчук и моя авторская программа «Включаем маркетинг» на Эхе Москвы в Уфе. Напомню, мы до перерыва говорили о рынке спортивных объектов в Уфе, и в гостях у нас Сергей Решетников, руководитель проекта «Флайпарк», и Наталья Миронова, руководитель управляющей компании «Астра». Вот, продолжая то, о чем мы говорили перед перерывом, все-таки кто же потребитель, вот хотелось бы подробнее поговорить про потребителей именно формата спортивных объектов в Уфе, именно с позиции флайпарка, возможно, батутного центра, и перейти к всей нише спортивных объектов, что у нас сейчас востребовано. Ну, если так подробно, конечно, разбирать эту аудиторию уйдет много времени, а так, если поверхностно, то вот как я это вижу, допустим, у флайпарка это достаточно широкая возрастная группа, то есть это от 2 до 45 лет. Ну, условно говоря, клиентами являются все-таки родители, но дети от самого маленького возраста до уже... Да, то есть основные, там, может быть, 70% это все-таки клиенты там, от 10 до 18 лет.
Остальные там 30% можно раскидать на клиентов до 10 лет и взрослых, соответственно, взрослую аудиторию. После 18 лет студентов и работающих там людей. Вот, это что касается вот батутного центра. Также если уйти в универсальный спортивный комплекс, где представлен там футбол, волейбол, баскетбол, то здесь, соответственно, аудитория делится на детей в секциях, которые занимаются, и достаточно большая доля именно корпоративного клиента, который именно... Вот корпоративный сегмент B2B. Это время вечер, прайм-тайм с 6 до 11, который полностью занят. Да, то есть там, как правило, на одно время минимум 3-4, то есть запросы идет сейчас, и там аудитория именно компании, которая заботится о здоровье сотрудников и непосредственно с нами работает. Про сезонность. Вот мы говорили в первой половине про сезонность. Все-таки какая сезонность у спортивных объектов, у таких проектов? Это провал, классический провал летом, либо есть решения, которые позволяют выровнять вот эти сезонные провалы? С чем они обусловлены? Здесь, конечно, вот в обеих объектах это классический провал летом. Где-то он чуть короче, где-то чуть длиннее. Но сейчас мы потихоньку находим способы, как его заполнять. Ну, то есть фактически вы предлагаете некие альтернативные решения, продлеваете там тарифные истории какие-то и так далее, да? То есть это проведение разных мероприятий, то есть это тимбилдинг, это турниры, это сборы спортивные. То есть вот здесь, конечно, более плотное взаимодействие идет уже все-таки со спортивными школами, федерациями. То есть вот тут нужно именно подключаться, то есть и мы это делаем. И поэтому какие-то пробелы летом заполняем. А какая загрузка, вот если мы говорим среднюю загрузку из ожидаемой там, в течение, условно, среднемесячная, это 40-30, то есть мы когда оцениваем рынки, мы обычно берем все-таки норму загрузки. По сезону, то есть в нормальный если мы говорим сезон, среднюю, усредненную историю, да. Если усредненная история, то я думаю, это загрузка от 100% возможной. По крайней мере, по батутному центру это 28%. Ну, то есть до 30% загрузка, 30% загрузка, и, соответственно, для смежных форматов волейбол, футбол аналогичная история. Ну, это связано с тем, что есть корпоративный сегмент, который забивает вечернюю историю? Нет, в игровых видах там немножечко по-другому. Потому что то есть там другая специфика. Предположим, если есть площадь спортивно-развлекательного центра акробатики и батута, предположим, в 1000 квадратов, то там может поместиться 80 человек, абсолютно разных, уникальных посетителей в один час. А вот что касается универсального спортзала, то туда зашла одна команда там из 10 человек. Все закрыто. Да, то есть ты продал час, люди играют, другие люди туда зайти уже не могут. И здесь, конечно, загрузка, она уже все-таки в сезон, она дорастает, я думаю, где-то до 80%. Ну, здесь, конечно, тогда и один из ответов, почему формат батутных центров и вот этой истории более универсален и интересен, потому что можно его масштабировать более, сказать, плотность загрузки может быть выше именно в пересчете на клиента, потому что занятое время может играть 5 человек, может 10 играть человек, но фиксированная, условно говоря, особенность. Ну да, и здесь сильно не поиграешь, плюс-минус 2-3 раза ты это умножить не сможешь, потому что тоже есть определенная стоимость по рынку данных объектов. Вот. Но здесь, конечно, влияет условия, то есть, естественно, инфраструктура, и поэтому здесь, конечно, поиграть можно. Поговорим тогда о возможностях рынка, именно развития рынка спортивных объектов в Уфе. Твои оценки, вот сейчас мы как раз с позиции, грубо говоря, оператора, сейчас с позиции девелопера тоже послушаем потом. Твои оценки все-таки, какие возможности? Видишь ли ты объекты, которые бы в пределах там, центра или близкого к местам компактного проживания людей могли бы быть задействованы под такие форматы, насколько их много и насколько этот рынок может еще вырасти, твое мнение? Чисто экспертное. По моим наблюдениям, достаточно большое количество площадей в Уфе, это бывшие производственные здания, которые не работают, возможно, некоторые складские, то есть не нужно спешить рушить эти здания, пытаться строить там жилье, а может быть подумать про инфраструктуру. И вот в том числе вы можете быть какие-то именно досуговые центры, направленные на активный отдых, направленные на именно развитие спорта. Конечно, в Уфе большое количество этих площадей. Говоря совсем еще такой подводочка, насколько важно для тех людей, которые занимаются, посещают такие объекты,
локация размещения. Обязательно ли это должно быть рядом с домом, либо это не принципиально важная история, если это в пределах 15-минутной доступности транспортной находится? Ну да, скорее второе. То есть вот теперь позиция девелопера с позиции, возможно, вот тех же возможностей, угроз для этого сегмента, вы смотрите на эту ситуацию несколько изнутри. С другой стороны, ваше мнение, что является ограничивающими факторами, возможно, развития данного формата? Условно говоря, что не позволяет девелоперам на сегодняшний день там, массово идти в эту тему? Может, они чего-то ждут еще от рынка в других сферах? В плане, вот ваше мнение на этот счет? Или недостаток площадей, либо просто нужно, опять же, здоровый авантюризм, и тогда все получится. Мне кажется, здесь все-таки изначально инвестиции должны быть, чтобы подобный оператор зашел. То есть это инвестпроект? На самом деле, да, нужны инвестиции. У нас в данный момент есть еще несколько предложений, в которые нужно вливать средства, и средства эти идут, естественно, от собственника. То есть пока что у нас не получилось найти какие-то возможности привлечь инвестиции. То есть по факту внешние инвестиции здесь не работают. Это главное ограничение, это то, что фактически собственник объекта, успех проекта заключается в том, что собственник объекта может, приняв это решение, вложившись, запустить. Это все делается именно таким образом, на таких началах. Вот. А так, в общем-то, проекты, они все очень интересные. И вот немножечко про аудиторию вы говорили, про свое направление. У нас, так как много есть еще арендаторов смежных, да, у нас детки занимаются от 3 лет и до 60. Это, допустим, 3-летки — это гимнастки маленькие, которые выходят и на всероссийские соревнования, и все. Художественная гимнастика, да. Есть дети, которые в бойцовском клубе занимаются, они от 7 лет занимаются, и там приглашают прям вот до 60 можно заниматься. Вот. Таким образом получается, что у нас достаточно обширно, да, для спорта. Кластер получается спорта, то есть это не просто там тема батуты, это достаточно большой. Очень-очень направлений много, да. Я его называю так, как бы квадрат в нашем внутреннем кругу, то есть спорт-квадрат. Не всем это, может быть, нравится, но вот спорт-квартал тоже вот как-то интересно мне нравится, то есть действительно уникальный, может быть, даже для России станет проект. То есть специализация территории вокруг спорта, и вот тогда, формируя такое предложение относительно уникальной одной площадки, можно формировать как раз территориальное предложение. Про угрозы. Возможно, вы назовете какие-то угрозы, которые не позволят данному рынку дальше, возможно, либо развиваться, либо приведут к его стагнации, либо основная угроза — это все-таки отсутствие воли и инвестиций. Инвестиции, они есть, вопрос воли, да, условно говоря. То есть вот ваше мнение. Ну вот мое мнение такое, что чтобы оператор, например, со спортивным каким-то объектом зашел на какую-то площадь, понятное дело, как сказала Наталья, там нужны инвестиции, и вряд ли капитальные инвестиции сможет нести именно оператор. Но кто будет ремонтировать как бы капитальное здание не свое? Это может сделать только собственник или компания, которая принадлежит объект. То есть здесь должен быть взаимный интерес. Я на самом деле в ближайшее время каких-то угроз, честно сказать, не наблюдаю. Потому что с торговыми центрами мы понимаем, что есть и главная угроза, что заставит перенести развлекательные комплексы детские на первые этажи, об этом говорят. Такое. И это как раз в данном случае для вашего сегмента это, наверное, возможность. Ну да, то есть батуты одно, игровые виды спорта, которые более массовые и востребованные, здесь другое. Здесь я вообще пока вижу только рост как бы в ближайшее время, потому что у нас реально есть нехватка спортивных объектов в Уфе. Это универсальные баскетбольные, волейбольные, футбольные, крытые площадки, я имею в виду. И здесь, я думаю, если мы десяток их откроем, их по-прежнему будет не хватать. Вот у нас совсем немного времени остается, буквально там 3 минуты. Все-таки такое резюме, да, ваше, буквально в 2 словах, ваше мнение относительно этого рынка, он будет развиваться, да, нет, мы уже ответили практически на этот вопрос, и что нужно для того, чтобы
может быть, с позиции территории, там, муниципалитета, властей, для того, чтобы эта тема развивалась более интенсивно и какая нужна, возможно, помощь сегменту. Наталья, как вы считаете? Знаете, в этот момент хочется заступиться за операторов, потому что они зачастую спортсмены, они приходят со спорта, у них мышление не у всех бизнесмены, а они приходят в бизнес. Им приходится платить аренду, а у них нет такого понимания, как это продвигать, да? И вот тут получается, что им нужна помощь. Взаимодействие, наверное, да? Взаимодействие. Вот эти... в общем, они сталкиваются с проблемой и налогов, и... То есть здесь нужно водить за руку, и, по идее, для того, немножко есть такой момент. Проблема у практически всех, наверное, это комплексный маркетинг. Это вот по линии Виталия Пилипчука, естественно, как раз-таки можете обратиться к Виталию. Я думаю, что здесь как бы можно будет... И вот эти летние провалы, они вот оттуда все, от незнания, как правильно поставить свой бизнес, потому что мы... Фактически, что я правильно понимаю, что речь о том, что необходимо некая, для того, чтобы системно развивать некую нишу рыночную, на уровне муниципалитетов в идеале необходимо выделять кураторов, которые бы содействовали развитию таких вот больших проектов. Я, честно говоря, с удовольствием выйду куратором. Если вот хоть нас кто-нибудь услышит, то есть именно с муниципалитета, я знаю, то есть есть много проектов, которых у нас в городе сейчас нет, их можно создать при помощи взаимодействия именно муниципалитета и вот инициатив. То есть фактически мы говорим о том, что есть хорошие практики, и профессионалы готовы, уже прошедший определенный путь, включаться в взаимодействие с территорией, с муниципалитетами, с регионом, в том, чтобы подобные форматы развивать. Да. Коллеги, на этом мы будем завершать. Напомню, это была программа «Включаем маркетинг» на Эхе Москвы в Уфе с Виталием Пилипчуком, то бишь со мной. Мы говорили про рынок спортивных объектов Уфы. И сегодня у нас были в гостях Сергей Решетников, руководитель проекта «Флайпарк», и Наталья Миронова, руководитель управляющей компании «Астра». И мы говорили о рынке, и его возможностях в Уфе. Спасибо, Виталий. Да, спасибо большое за внимание. Доброго дня. Никакого секрета.